Добрый день, уважаемые жители нашего города, читатели Центральной городской библиотеки. Сегодня мы продолжаем нашу рубрику «Читаем книгу земляка». У нас в гостях ветеран здравоохранения, член Совета городского ветеранов, поэтесса, труженик тыла Кучеренко Тамара Александровна. Тамара Александровна, мы сегодня пригласили вас поучаствовать в нашей рубрике «Читаем книгу земляка». Так как вы много пишете стихов, и наш эфир мы бы хотели посвятить 9 мая. Пожалуйста, расскажите о себе. Что для вас означает 9 мая? День Победы для меня это праздник. Праздник, который я в детстве уже сознательно поняла, что такое победа. Какая страшная была война. И сейчас нас, ветеранов, тружеников тыла, остается все меньше и меньше. И самому младшему в этом году у нас 90 лет. И вы знаете, все равно я помню свое детство. Война украла у нас детство. Таким тяжелым было детство. Нам было не во что одеться. Нам было не на чем писать. Была не детская забота. Со взрослыми шли на работу. У всех была одна мечта. Скорей бы кончилась война. А война была жестокая. Сколько жизней, сколько судеб нарушено, сколько крови пролито, сколько героев погибло в этой жестокой войне. Назвать по имени могу. Героев имена простые. Мы перед ними все в долгу. Чтобы не было трагедий, чтобы не было нарушенных судеб, чтобы дети наши жили и радовались, чтобы наш Казахстан процветал. А ведь было время такое тяжелое. Какие бывают войны, и глобальные, и локальные. А та война жестокая была. Сколько горя и страданий она с собою принесла. Здесь не лилась потоком кровь. Здесь с добротою и заботой делили вместе хлеб и кров. И, приближая День Победы, трудились, думая о том, как больше дать стране угля и хлеба. Трудились рядом, ночью, днем. То время и тот труд бесценный примером станет на века. Пусть долго-долго в мире и согласии живет моя любимая страна. Ко всем жителям нашего города, к молодым и старым, к детям, к юношам и всем берегите мир на земле и помните наш ветеранский наказ, чтобы Родину свято любили, чтобы память о прошлом хранили, чтобы мир на земле берегли. Спасибо большое, Тамара Александровна. Сейчас я хочу представить еще вот у нас сборники. Называется «Ради жизни на земле» и литературный альманах «На ладони земли городок небольшой». В эти сборники вот как раз вошли стихотворения ваши, Тамара Александровна. Вот «Слава солдату», «Моей матери», «Память». Можно какое-нибудь из этих стихотворений прочесть? Оно как раз посвящено Дню Победы. Пожалуйста, можно? Можно. Какой-нибудь о войне ко Дню Победы. Ах, если в детство мне опять вернуться, чтобы увидеть мамины глаза, услышать голос, попросить прощения, и набегает на глаза слеза. Мне суждено было перед войной родиться, и детство в годы трудные прошло. То чувство, как я мать свою жалела, оно даже
с годами не прошло. Она о нас всегда была в заботе, старалась потеплее одевать. Порой она сама не доедала, чтобы кусок получше нам отдать. Я знаю, в мире много мам хороших, заботливых и добрых матерей. Меня вы слишком строго не судите, но нету лучше матери моей. Как поздно мы все это понимаем, а хочется так детство вспоминать. И только лишь своих детей имея, мы понимаем, что такое мать. Спасибо большое, Тамара Александровна. А я еще раз хочу напомнить, что сегодня в эфире читаем книгу земляка. В гостях у нас была ветеран здравоохранения, труженик тыла, член Совета ветеранов Кучеренко Тамара Александровна. Я хочу всех наших жителей и читателей нашей библиотеки поздравить с Днем Победы, 9 мая. Пожелать всем крепкого здоровья, счастья и благополучия. Приходите в наши библиотеки, читайте книги, погружайтесь в поэзию наших поэтов. И не забыть мне 45-й, разлив бушующей весны, и четкий голос Левитана, и окончание войны. На улице толпы народа, все ликуют и поют, и слезы бабушки и мамы, и тот торжественный салют. Прошло уж более полвека, и мы дожили до седин, но не забыть нам никогда войны ужасные года. Война, ведь это же очень страшно, и я кричу на весь эфир: люди мира, будьте зорче втрое, берегите мир, берегите мир.